Так, народ, привет. В общем, электровелосипед. И ситуация вот такая. Смотрите. Крутим вот просто колесо. Вот сейчас, чтобы услышать. Ничего не стучит, ничего не это вот. Все нормально. Теперь смотрите, когда мы нажимаем на ручку газа. И пошел у нас такой вот стук. Сейчас я буду молчать, а вы послушайте. Пускаем газ. И ничего не стучит. В общем, вот такая вот ситуация. Сейчас будем разбирать и смотреть, что может стучать. Если кто-то знает, что-то может быть, напишите в комментах. Просто даже интересно. Ну все, погнали разбирать его. Так, ну значит, первым делом выключаем питание на аккумуляторе. Для того, чтобы вот. Потом здесь есть такой вот разъемчик. Мы его отсоединяем. Вот так вот. И начинаем потихоньку разбирать. Так, теперь снимаем суппорт, скажем так, для того, чтобы легче было снять колесо. Сейчас на данный момент мы снимаем колесо для того, чтобы разобрать и посмотреть, что с ним происходит. Ай-яй-яй-яй, полно. Так, эти винтики, в общем, начал откручивать. Ну, это такое бывает. Надо вот эти было открутить. Два. Тогда будет проще выставлять. И теперь у нас, вот видите, раз, ничего потом не надо будет настраивать. Так, дальше откручиваем вот эти вот гаечки. Полно. Так, вот это вот надо отодвинуть вот так. И потом вот так вот. И снимаем колесо. Так, теперь вот откручиваем вот эти вот болты. Вот они, их плохо видно, но перед тем, как прикручивать, берем отверточку такую, по которой можно ударить. И вот так вот берем, простукиваем все винтики, потому что они очень часто их садят на герметик для того, чтобы не откручивалось. И вот так. Я уже посрывал, вернее простучал и потом посрывал, но делается вот так. Так, теперь с другой стороны откручиваем вот эту вот гаечку и вот эту. Ну тут вот.
И теперь легонечко нажимаем сюда. И вот у нас, смотрите, вытянулось. Все, здесь пластмассовые вот такие втулочки. Ух ты, тут что-то. Это смазка. Смазка. И теперь, чтобы нам снять вот, все, вот так. Теперь откручиваем вот эту гаечку. И там вот этот. Ну, тут видите, такие пазики. Вот так сейчас с другой стороны я возьму плоскогубцами, подержу и откручу вот эту вот гайку. Ладно? Так, теперь у нас но смотрите, видите, шайбочка, она должна здесь тоже быть. И теперь у нас по кругу магниты. Я думаю, что какой-то один из магнитов у нас отвалился. В общем, сейчас я посмотрю, и мы продолжим. Снимешь. Так, значит, вот тут раздвигаем, и потом вот таким... в общем, вот эти вот раздвигаются. И это штопорное кольцо снимается. Сейчас я сниму и продолжу. Вот так оно вытягивается. Вот вы его. Оп. И у вас вот такое вот колечко получается. И теперь у нас, по идее, здесь есть шлицы. Вот. И здесь есть. Здесь подшипнички. Проверяем. Ну, вот этот вот что-то. Смотрим на шестеренки, чтобы были все зубчики. Проверяем все шестереночки. Вроде как все есть. Все. И теперь у нас вау, надо вот эти вот открутить. Так, тут еще одно штопорное кольцо. Вот оно. Его тоже надо вот так поддевать. Ай, неудобно, капец как. В общем, снимаем еще одно штопорное кольцо. Вот оно. И тогда у нас должно все вылезти. Так, откручиваем 3 винтика. Снимается у нас шестерня. И тут еще одно штопорное кольцо. Вот оно. И только тогда мы сможем снять вал. И теперь вот этот вот весь вал должен у нас вылезть. Но он будет тяжело выходить, потому что магниты держат всю вот эту вот, то есть
Так, смотрите, вот. Вот. Видите, какой-то кусочек? И вот этот кусочек мог давать, так вот, смотрите. Видите? Вот он. Вот этот кусочек мог давать такой звук. Ну, теперь проверить магниты. Или они вот таким вот образом, или они нигде не отвалились. Ну, магниты вроде бы как не. Вроде как ничего нигде не отвалилось. Но бывает такое, что магнит отваливается, вы вытягиваете, садите его на эбоксидку, клей эбоксидный или двухкомпонентный клей. И потом собираем все в обратной последовательности. Проверить все подшипнички, они не должны гудеть, трещать, шататься. Так, собрали все в обратной последовательности. Включили аккумулятор, кнопочка, включили питание и проверяем. И у нас ничего не стукает. В общем, всем, кому помог, самая большая благодарность будет за подписочка, лайк. Ну, можете оставить коммент. Может, кто-то как-то по-другому делал. Все, всем удачи.